это кто растет? Акация какая? Угу. Где бабочка? Не вижу. Вот прямо туда. По Ну, пальцу. видим? Вон она. Крышка у нас На березах такая лежит. Где? А А. вот наверху. Это полетит сюда. Ага. Пяска. А вода-то хоть и зеленая, но вот прозрачная. прозрачная, да, вон дно-то видно. Интересно, сюда приходится пить. Ну и животных.